Всем привет! За окном по-прежнему зимняя, красивая, морозная погода. Но зимой, к сожалению, конечно, вместе с этой красотой, с ее метелью и морозом приходят еще и простудные заболевания. Эта простуда не обошла и меня. Вот, но, слава богу, с температурой как бы покончено. Температура пришла в норму, но остался такой кашель неприятный, такой навязчивый, назойливый, такой, не дающий спать по ночам. Вот, придется с ним бороться, потому что кашель-то сам по себе проходит очень долго. Но это такой вот прям конкретный, то есть он такой в острой фазе. Вот, и я решила лечить его народными средствами. Где-то на просторах нашего интернета увидела случайно совершенно рецепт от кашля, который помогает за день. Вот, я на это повелась, конечно, потому что хочется выздороветь всем быстро. Там, значит, в пол-литре молока кипятится луковица. Потом все это каждый час в течение дня пьется по столовой ложке. Результат очень хороший, быстрый. И такая динамика прям положительная сразу идет. Вот решила я этим воспользоваться этим рецептом. Сейчас сделаю себе этот целебный напиток и буду его принимать. Если действительно эффект такой вот, как пишут, ну даже не за день, хотя бы за 2, за 3, избавиться от этого удушающего кашля, я прям буду рекомендовать всем знакомым, родственникам и друзьям, и вообще всем людям. Если это на самом деле так, то дай бог всем здоровья и никакого кашля. Вот здесь пол-литра молока, молоко домашнее. Ставлю на огонь. Так, добавлю луковицу очищенную. Я такое порезала еще вот на вот такие сектора. Опускаю. И жду, пока закипит. И с момента закипания буду кипить на медленном огне. То есть такое томление должно быть 5-7 минут. Потом все это остужается, процеживается и принимается по столовой ложке. Я очень надеюсь, что он работающий рецепт, который дали люди знающие, проверили, которые на себе проверили действие этого целебного молока. Вот. Ну, посмотрим. Будем ждать. Прошу прощения за мой французский. Ну, вместе с кашлем, естественно, у меня всегда и этот голос садится, пропадает. Еще нос начинает себя плохо вести. Вот эти вот все капли в нос, я вот почему-то не могу им пользоваться. Они меня вот прям раздражают, я их не люблю. Вот если некоторые люди начинают прямо вот сразу заливать себе в нос вот эти все капли, я не могу этого делать. Вот не могу. У меня как-то вот организм прям с этому сопротивляется. Не люблю я. Вот, тоже вот народные средства практикую. Вот я, значит, беру такую, ну, небольшую чашку, потому что я лучше там прополощу нос, промою, еще сделаю одну. Вот эту маленькую чашечку я беру вот такую малюсенькую ложечку соды, такую же ложечку соли. Это, конечно, не новости, это я Америку не открываю, естественно. Просто говорю, что вот я делаю в тот момент, когда мне вот не очень хорошо. Так, заливаю все это достаточно горячей водой, не кипятком, но горячей такая, чтобы растворить все эти тут мои сыпучие ингредиенты. Вот, размешиваю, довожу до такой температуры, которая приятно вот будет для полоскания, для промывания носа. Вот, и промываем. Можно и шприца. Ну вот, все уже растворилось. У меня такой шприц от лекарства. Я его набираю прям так полностью. И начинаю промывать нос. Знаете, вот это вот проверенный рецепт, который помогает реально, который реально работает. Я вот буквально 2 дня назад меня вот это настигло вот это вот мое.
накрыла меня вот эта вот простуда, или я не знаю, что это, грипп, но, скорее всего, грипп, наверное. Нос вообще, я прошу прощения за подробности, из носа вот лилась вот вода просто. Невозможно было, вот, я даже не знаю, вот разговаривать, потому что все это вот не прекращалось. Вот, и я сделала сразу же вот такое вот себе лекарство, приготовила. Начала промывать, промывать, промывать. И уже, знаете, вот к вечеру, да, у меня, ну, не мгновенный, конечно, эффект, но постепенно началось время между вот этими вот излияниями, извините, из носа, оно стало увеличиваться. Потом ближе к вечеру уже, да, вот иногда появлялись вот эти выделения. А так нос начал дышать, он задышал. Вот, и уже потом ночью я уже могла хоть дышать не только ртом, но и носом. Вот, то есть это вот эффект очень хороший. Соответственно, я это делала потом, ну, уже реже, конечно, в течение дня, на следующий день. И вот сейчас, вчера я, наверное, полдня не делала. Сегодня вот уже время у нас час дня. Я вот первый раз себе сделала это лекарство, скажем так, лекарство. И вот сейчас снова попробую промывать нос. Помогает очень хорошо. В общем, все, кто не знал, пользуйтесь. А те, кто знал, продолжайте именно вот этим лечиться. Это безопасно, это очень эффективно. И это недорого по сравнению с нашими лекарствами, которые предлагаются в аптеках для наших, извините, соплей. Да еще всякой химии там, вот не могу я это все принимать. Я прям вот закапываю, у меня оттуда все прям отторгается. Вот, так что сейчас буду промывать нос. А тем временем у меня вот это вот чудо-чудо-чудо готовится. Молоко закипело, вот так вот. Видите, как кипит? Оно так вот булькает. Вот сейчас засеку время. 43, 50 минут будет. Вот все это, я даже накрою его, наверное, крышкой, чтобы оно там... Ну вот лук уже, он поменял цвет. Он такой прям разбух уже. Вот, и пусть все это томится под закрытой крышкой на медленном-медленном огне. Вот, процежу тогда и покажу, что получилось. Это вид с окна. Представляете, намело сколько на подоконник со стороны улицы. Вот такой прям горкой. И уже под окошком такие сугробы прям. Крыша. Снега в этом году, конечно, прямо гугушечки. Люська спит. Не спишь? Я тебя разбудила. Люська, я тебя разбудила. Ты моя кнопа. Ты моя кнопа. Кнопа моя ушастая. Ушастая такая кнопка. Ах ты, ах ты. Воображуля. Ты воображуля? Все, вскипело мое молоко с луком. Сейчас я его процежу. Вот так оно выглядит. Сейчас мы его будем процеживать. Так, этот лук мы отдадим курочкам. Пусть они его склюют и никогда не болеют. Так, вот столько у меня получилось. Сейчас я приму свою первую столовую ложку и буду с нетерпением ждать прям эффекта. В общем, все, кому не здоровится, всем скорейшего выздоровления. Будьте здоровы, счастливы, богаты, успешны. Всем мира и добра. Всем пока-пока. Оно еще и вкусное.